вот так забиваются сваи под мост. Вот эта штука вибрирует. Сваю забивается. О. Видно, как опускается. Кран держит вот эту голову, к ней подходят шланги гидравлические, а вот эта штука сейчас еще одного забивать будет. Выдергивает. Смотри. Также выдергивает. Под ногами земля трясется. Вытащил. Вот такой мотор трясет эту башку. Все, вытащил. 6-метровая. Была забита на 4 метра.